Начали ставить свои ретро-розетки. Ну, не совсем они ретро, а просто кругленькие. Такие. Вот здесь 3 будут их. Наверное, сегодня. А то мы сегодня понаставили. У нас аж пробки выбило в подъезде от нашей квартиры. Автомат. Ну ладно, у нас все обошлось. Вот так вот выглядят розеточки наши. Черные, думаете? А вот и палочки пришли. Сейчас мы их бордюрчиками будем делать.